Мы находимся на крыше офисного здания. Заказчик эксплуатировал четвертый этаж. Это последний этаж в этом здании. И ему не хватало воздуха. Система кондиционирования уже была применена в этом офисе. После расчетов было предложено оборудование Бейгер с предварительным охлаждением воздуха с пластинчатым рекуператором. Для того чтобы в зимний период, когда у нас становится холодно, экономить электроэнергию. В оборудовании Weger стоит электрический нагреватель с суммарной мощностью 20 кВт, два электродвигателя по 2,2 ,2 кВт и компрессорный локационный блок позволяет нам охлаждать с 32 до 22 градусов, потребляя 6-5 киловатт электроэнергии. Летом мы охлаждаем воздух до плюс 22 с помощью компрессорного блока Хайер в зимний период мы подогреваем воздух с помощью рекуператора и электрического нагревателя до тех же 22 градусов. Очень нравится тенденция рынка к отношения людей э, непосредственно к качеству оборудования изначально на данный объект рассматривалась более дешевая комплектация оборудования с меньшими пометрами подачи воздуха без холода но люди оценив преимущество качественного оборудования Weger и хайер склонились к более серьезному оборудованию и качественному.